Ксюден представляют Ливская мануфактура кавы в одном из э, переулочков. Заметили такую мануфактуру кавы. Сейчас зайдем посмотрим. Написано, что за 6 гривен вот вот, Можно с собой взять каву куча сувенирки разные. Вот такой вот можно чашечки купить. Вот кофе, сумешки. Такие вот чашечки. 50 рублей, правда, за чашечку круто. Можно в мешочках. Вот. Такой вот интерьерчик. Буду идти медленно, для того, чтобы можно, можно посидеть, попить кофе. Я себе заказал. Вот. Там столики. пироженки. Ничего ну, прикольненько так. сикал Ксю, для тебя беру вот такой кофе. Стронг. Это тут и еще зайду в еще одну кофейню. Говорят, есть прикольное. Ну, не были в прошлый раз, но не были в полной мере. Отже, кава е, 6 гривень, всего лишь можно путешествовать дальше.